И с нами на связи Дмитрий Снегирев, военно-политический аналитик. Дмитрий, здравствуйте, спасибо, что к нам присоединились. Здравствуйте. Здравствуйте, спасибо за приглашение. А, сразу давайте начнем с Покровского направления. Есть информация от Силы обороны Украины, что удалось зачистить все а, ДРГ в Покровске непосредственно. И даже показали видео, как выглядит сейчас город Покровск. А, в очередной раз подтверждая, что он и а, окраины города под контролем сил обороны Украины. О ситуации там Дмитрий от вас подробности, потому что есть разная информация касательно военнопленных касательно того, что удалось перерезать логистические пути вот этого прорыва на покровском направлении российского прорыва, как показала практика, недолгого. Да, есть успешное действие сил обороны Украины как непосредственно в Покровске зачищен город от присутствия как разведывательно-диверсионных групп противника, так и соответственно, возможности дальнейшего прорыва российских малых штурмовых групп непосредственно в городскую застройку. То есть угроза прорыва локализована. Кроме этого, силы обороны Украины имеет и серьезные тактические успехи по флангам Покровского фронта. В первую очередь речь идет о том, что локализовано дальнейшее продвижение оккупантов в направлении Мирнограда-Доброполе. Я напомню, несколько дней назад сообщалось о прорыве малых штурмовых групп оккупантов как раз в район Доброполя. Их целью было взять под непосредственный контроль локации сил обороны Украины, а именно трассу в районе населенного пункта Родинская. На данный момент угрозы локациям сил обороны Украины не существует. Более того, благодаря своевременным действиям украинского генштаба на Покровское направление были переброшены наиболее боеспособные подразделения сил обороны Украины, в частности, 1-й армейский корпус АЗОВ Национальной гвардии. Благодаря стабилизационным мероприятиям удалось не просто остановить дальнейшее продвижение оккупантов, а перерезать именно вот это вклинение и создать уже непосредственно условия для блокирования малых штурмовых групп, их уничтожения и захвата в плен. Причем бойцы и и, соответственно, 7 ДШБ отмечают взятие в плен большого количества российских военнослужащих. А это пополнение обменного фонда и это возможность вернуть на родину украинских защитников. В целом следует отметить, что планы российских оккупантов дестабилизировать ситуацию на покровском направлении и показать тактические успехи как раз накануне и на момент проведения встречи президента Соединенных Штатов и российского диктатора полностью провалились. То есть основной акцент это был все-таки не военный, а информационно-политический. И должен был быть использован российским диктатором как своеобразный козырь, как любит называть Трамп, карта переговорах с Соединенными штатами в моменте до да, прекращения активного характера боевых действий в украине то есть по мнению российского диктатора тактические успехи российских э, оккупационных войск должны были додать ему политического веса в моменте переговоров показать что если соединенные штаты и украина не согласятся на фактический ультиматум со стороны страны-оккупанта, то тогда, соответственно, Российская Федерация военным путем сможет решить вопрос захвата территории Донецкой области. Как видим, планы Полностью провалились. Причем, заметьте, коллеги, уважаемые телезрители, не только на Донецком направлении, но и на Сумском фактически в день переговора поставив в точку в планах российской э, политической элиты предложить американской стороне так называемый территориальный обмен, то есть украинские территории на украинские территории. И благодаря вот именно успешным действиям сил обороны Украины в первую очередь на Покровском направлении данные планы российской стороны полностью провалились. На Покройске мы также отметили на Сомском, что можно сказать о Запорожском направлении не прекращает бить каблями Российской Федерации. Мало того, стоит также нашим зрителям отметить, что если Киев спит относительно спокойно, но тревоги не прекращаются, поскольку пролетают, все равно атаки с Российской Федерацией происходят. В виде дронов 94 в этой ночью плюс сбито 63 вражеских беспилотника дронов-имитаторов разных типов на севере и востоке страны, зафиксировано попадание ракет, а их этой ночью а, две выпустили баллистические ракеты россияне. И зафиксировано попадание 30, 34 а, дронов на 13 локациях, а, сообщает а, противовоздушная а, сила об, а, обороны Украины. И вот тут важно понимать. А, что эти атаки означают? Это тоже в кейсе, условно говоря, переговорном, который везет с собой не только да, карты какие-то там исторические, которые они себе придумали, а еще и вот э, ситуацию на фронте. Ну, в первую очередь, это опять-таки политический сигнал Соединенным Штатам. Как сказал украинский президент, несмотря на так называемые мирные инициативы со стороны страны оккупанта и участие в переговорном процессе, они не перестают использовать тактику неизбирательных ударов по, в первую очередь, жилым инфраструктурным объектам на территории Украины, неся смерть и разрушение. То есть, та именно тактика действий российских оккупационных войск, а и, и, а именно неизбирательный террор против мирного населения. Причем заметьте, коллеги, речь идет не только об использовании кабов, фабов, аэродинамических средств поражения, аэробаллистических, но и россияне массово используют на Донецком и на Харьковском направлении как раз в условиях городских боев тяжелые огнеметные системы ТОС-1А. Санцепек и Тос-2 Тосочка, новейшая разработка ВПК Российской Федерации. Так вот, это термобарическое оружие, которое выжигает все живое, фактически не давая шансов именно гражданскому населению спастись. Данные виды оружия, они несмотря на то, что конвенционные, они запрещены к применению в условиях городских боев. Но, как видим... Россияне используют тактику выпаленной земли, выжженной земли в прямом и переносном смысле, выжигая все живое в украинских городах Донецкой, Сумской и Харьковских областей. И, соответственно, остановить оккупанта можно только коллективными усилиями и украинских защитников, и наших, соответственно, стратегических партнеров. Также... Господин Подоляк, советник руководителя Офиса Президента, только что написал в своем телеграм, что Украина будет оценивать результаты встречи в Анкоридже по нескольким критериям. В свою очередь, это, конечно же, прекращение огня, это утвержденные с Украины и Европой принципы дальнейшего мирного процесса без права вето Москвы. И третье, это понятный сигнал всем другим странам, что поддержка войны означает изоляцию, то бишь санкции. Насколько сейчас это реалистично, выходя из всех тех позиций, всех тех публичных цитат, информации, которые озвучивает в свою очередь Трамп? Достаточно ли у него рычагов давления на Путина, чтобы добиться именно сценария Украины, о котором пишет господин Подоляк? Да, и давайте проанализируем ситуацию вместе. Именно согласие российского диктатора на переговоры, причем, заметьте, в кратчайшие сроки свидетельствуют о том, что Соединенные Штаты оказали колоссальное военное, политическое и экономическое давление. Давайте по порядку. Военное давление – это передислокация ядерного арсенала на территории Великобритании, отправка ядерных подводных лодок к берегам России. И, соответственно, на момент проведения так называемых мирных переговоров передислокация стратегических бомбардировщиков В-2 непосредственно на Аляску. Российская Федерация это вызвала настоящий фурор. Кроме этого, Соединенные Штаты предприняли ряд беспрецедентных действий в моменте блокирования российского теневого флота. Это давление на правительство Панамы Баганских островов, государства, которые предоставляли флаг для суден теневого флота Российской Федерации в моменте отказа от данной практики. Панама отказала 150 судам российского теневого флота, Баганские острова более 100. Общее количество теневого флота суден Российской Федерации насчитывает порядка 500 600 единиц в зависимости от источников информации. То есть можем говорить о том, что благодаря усилиям Соединенных Штатов стало на якорь порядка а, а, трети а, ржавых российских корыт, которые перевозили а, несанкционную нефть а, конечным потребителям в обход американских и европейских санкций. Это страшнейший удар по российской экономике, которая на 30% наполнения бюджета зависит от нефти долларов. Второе. Давление Соединенных Штатов на страны ОПЕК в моменте увеличения э, добычи нефти до 540 тысяч баррелей в сутки. На фоне этого резкое падение цены на нефть на 2 доллара. Это опять удар по российской экономике. Я напомню, по данным российских экономистов, э, дыра в российском бюджете насчитывают уже порядка 60 миллиардов долларов. К новому году российские экономисты планируют, соответственно, до 100 миллиардов американских долларов потери российского бюджета. Кроме этого, уважаемые телезрители, и я в первую очередь обращаюсь к украинцам, ну и россиянам это будет интересно на момент в день проведения переговоров. На Аляске. Соединенные Штаты блокируют деятельность крупнейших криптобирж Российской Федерации. Причем параллельно проводят оперативные мероприятия в моменте дальнейшего задержания их владельцев. А речь идет о том, что через эти криптобиржи было прокачано, за данными американских спецслужб, более 90 миллиардов американских долларов. Это фактически личные крипто-кошельки российской элиты. Это колоссальный удар по позициям э, путинской элиты. Это еще один плюс. Плюс, давайте вспомним то, что Соединенные Штаты проводят комплексные мероприятия в моменте уменьшения военно-политического влияния Российской Федерации не то что на геополитической карте мира, но даже на постсоветском пространстве. Мирный договор между Арменией и Азербайджаном, который сводит фактически на нет Военно-политическое присутствие России в Закавказе ⁇ это возможность так называемого зангизурского коридора, а это серьезнейший удар по российской экономике, которая не будет получать соответствующих э, денежных средств от транзита товаров. Плюс это, соответственно, позиция Казахстана в моменте увеличения добычи нефти и дальнейшего военно-технического сотрудничества с странами НАТО. Это соответствующие усилия Соединенных Штатов по выводу Беларуси из военно-политического влияния Российской Федерации. Ну и, наконец, четкий сигнал по поводу Украины. Украина в зоне военно-политических интересов именно Соединенных Штатов. И более того, Соединенные Штаты поставили точку в российских хотелках подписания так называемого мирного договора, который бы юридически закреплял бы оккупированные территории за Российской Федерацией. То есть, как видим, колоссальное давление со стороны Соединенных Штатов на российского диктатора. Вспомнили о нефти и в принципе, да, это инфраструктура, которая устроила Российская Федерация, продавая свою нефть в Индию и в Китай. А, Но ну вот что есть на сегодняшний день скидки на, росу... на российскую нефть, превысили уже 12 долларов за баррель после угроз Трампа в адрес Индии. И это было 5. Ну, вот мы видим тенденции. Но не об этом хотелось вас спросить, а, поскольку дроны все. Украинские дотягиваются до таких мест, где наверняка не ожидает Российская Федерация. Силы обороны Вот нанесли удар по морскому порту в Астраханской области. Об этом сообщает Генштабе вооруженных сил Украины. И речь идет о порте. Олям, которые российские военные используют как важный логистический пункт для поставок военных грузов из Ирана. В результате обстрела украинские военные поразили судно Порт Оля-4, загруженное комплектующими к беспилотникам Шахет и боеприпасами из Ирана. Также по точкам, где производят Иран, где поставляют комплектующие, где их ну, логистику тоже нарушая поставок этих комплектующих. И сборки к шахедам. Связано это как-то с тем, что сейчас поуменьшилось количество отправляемых ударных дронов на территорию Украины каждую ночь. Их стало действительно меньше. Или это опять-таки все с переговорным процессом? И что можно сказать вот об этой длинной руке Украины в тыл врага? Это блестящая операция сил специальных операций э -э Украины. Следует отметить, что украинская сторона продемонстрировала уникальную информированность характера логистической составляющей перевозки как раз комплектующих к шахет 131, шахет 136. Ну и соответственно уже дальнейшие действия СССР в моменте уничтожения данная логистическая составляющая, то ли блестящая операция, и я думаю, россияне по достоинству оценили возможности украинской стороны именно в уничтожении как раз возможности масштабирования производства ударных беспилотников. По поводу уменьшения количества ударов БПЛА, следует отметить, что силы обороны Украины плюс, соответственно, все составляющие, а это главное управление разведки Министерства обороны Украины, а силы специальных операций проводят комплексный характер мероприятий в моменте недопущения масштабирования производства ударных беспилотников. Это в первую очередь удары по предприятиям на территории Российской Федерации которые производят данные беспилотники. Это свободная экономическая зона Алабуга, куда неоднократно уже прилетали беспилотники Главного управления разведки Министерства обороны Украины. Это, соответственно, сегодняшняя операция сил специальных операций. Это удары по предприятию Купол Выжевский, занимающийся производством ударных беспилотников. Это предпри... удары под предприятию «Кронштадт» беспилотников ГУР и другие составляющих сил обороны Украины, которые полностью парализовали производственный процесс выпуска ударных беспилотников ну и ряд других успешных операций, которые свидетельствовали о том, что силы обороны Украины проводят превентивный характер мероприятий с целью недопущения как раз масштабирования ударов. Ну и давайте вспомним, наконец, и успешные операции Службы безопасности Украины в моменте уничтожения мест хранения ударных беспилотников. То есть на территории Российской Федерации были уничтожены и уже готовые к пуску беспилотные летательные аппараты, которые должны были по соответственно задуму российской стороны нанести ряд превентивных ударов как раз на момент вот активизации дипломатических усилий американской стороны. И эта угроза была нейтрализована украинским разведсообществом. Дмитрий, огромное спасибо, что присоединились к нашему эфиру. Дмитрий Снегирев, военно-политический аналитик, с нами был на прямой